дочки и матери. Вот наш домик. Так. Им надо на первый этаж. Ой. Папа, ты что тут делаешь? Гуляю. А я к маме иду. Не надо идти, она сейчас сама придет. Ну ладно. Пойду я. Куда я пойду? Пойду я на дачу. На дачу. Я пойду на дачу. Ура, дача! Дача! Да, дача. Такая красивая дача. Ага, красивая дача. Ладно. Дача. О, тут даже кухня такая. Тут даже есть. О, классно. Буду готовить. Главное научиться. Ну ладно, научусь. Опа. Вот это добавлю. Нельзя добавлять. Ну, блин. Ладно, я пойду. Кто включил? Ладно, скажу. Рита. Чего? Ты зачем включила плиту? Ну, я просто захотела поготовить.
Ну ты же маленькая. Ну и что? Ладно. Больше не готовь. Ну ладно. Так. Пойдем-ка мы в магазин. Магазин. Так, мы пошли в магазин. Вы тут пока что постойте, я пойду деньги сниму. Хорошо. Я тебя возьму, потому что ты сбежишь куда-то. Да ну блин. Не блинкай. Так. Пинк. Так, денежки. На, возьмите еще денежки. Ура, денежки. Тебе нельзя денежки давать. Дай мне деньги. Да ну блин. Все, пошли. Я тут посижу. Нет, ты пойдешь с нами. Ну блин. На первый этаж, да? Да. Так, денежки у меня в кармане. Угу. Мороженое. А где Рита? Я не знаю. Я тоже не знаю. Солнышко, ручка работает до сих пор, да? Да? Рита, ты где? Вкусное мороженое. Вкусное. Рита. Рита, ты где ходишь? Ну я тут-то. Там мама с папой тебя ищут. Рита! Рита, ты где была? Да ну блин. Мне теперь что нельзя? Мороженое кушать.
нельзя. Да ну блин. Ладно, простите меня, я больше не буду убегать. Все. Будешь у меня только на ручку. Пошли. Ужас. Ой, куда я зашла? Ура, будем создавать одежду. Не будем, будем, не будем, будем, не будем, будем, не будем, будем, не будем. Все, не будем, я тебе сказала, что не будем, значит не будем.